Yeah, go out there. Здравствуйте, меня зовут Вера Булакина. Я не была готова сейчас читать стихи, поэтому извините, если что не так. Принцесса пьет вино. Принцесса заскучала. Несложно угадать, каков ее удел. А принц пошел на дно. Не сразу так. Сначала грыз ногти, а потом постричься захотел. Принцесса пьет коньяк, которую неделю играет принц хиты далеких за границ. А то, что шут играл недавно на свиреле, ему сыграть никак, он, между прочим, принц. Принцесса пьет абсент. В глазах зеленой феи не мудрено упасть, запутавшись в шелках. А принц, созвав помолвку, никак не жалеет о том, что он таков. И он, возможно, прав. И прав, не получив на белого мустанга, он вылета ковры аллей дворцовых глядь. Он к ней пришел, и что ж? Где флирт, согласно рангам? Увы, окончен бал. Принцесса напилась. Признание. В наш век пропала вы. Упоминание Бога. Все славные черты, что придавали строгость признанию в письме, написанном поэтом. А я тебя люблю. Пусть робко, пусть не смело. Но сколько я тебе всего сказать хотела, так что же мне теперь молчать об этом? Предпоследний. Вот. Значит, сразу извиняюсь, это тоже хулиганство. Третий лишний. Он возник за барной стойкой после рюмки коньяка. Не сказать, чтобы я настолько испугалась, так, слегка. Он не рвал на мне одежды, наклоняться не мешал. Для меня такое прежде кто-то тоже ощущал. Никакой особой боли, просто раз, и он внутри. И в желудке что-то колет, у дыхания сбился ритм. Он чуть-чуть сутулил плечи и подвыпятил живот. И теперь ко мне под вечер вряд ли кто-то подойдет. Впрочем, мы уже не дети. И сказать по-честному, вам за неделю это третий лишний килограмм. Вот. И последнее стихотворение с надеждой на выздоровление девушки, ради которой мы все здесь собрались. Хиросима. Некогда. Некогда чистый лист вдруг машет крыльями. Первый с руки вспоткнувший, первый из тысячи. Девочка, улыбнувшись, шепчет. Еще 999. Надо сделать. Делает. Некогда. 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 Никогда. Некогда белый бумажный журавлик окаменеет первым из тысяч. Может, не навсегда? Все.